Приветствую вас на канале Таро Екатерина Счастливая. Благодарю вас за лайки, подписки, донаты, за все обращения, комментарии. Сейчас хочу вам сделать расклад на тему «Цыганский расклад». Стучит, гремит, на пороге стоит. Что конкретно вам по судьбе? Подумайте о себе, можете проговорить свое имя. Для начала спросим, кто вы сегодня, как вас видят высшие силы. Сделаем диагностику вашей жизни. Кто вы сегодня? Вы для себя узнали какую-то правду, нашли какие-то ответы для себя на вопросы, которые вы задавали Вселенной. Здесь зачем и почему, узнали причины происходящего, какие-то намерения, да, которые, возможно, были у других людей относительно вас. Ну и знания приобрели здесь, знания, чему-то обучались. Либо здесь говорят о вашем жизненном опыте, очень большом, очень большом. Еще в каких вы энергиях находитесь? Еще в каких вы энергиях находитесь? Ну, сейчас кто-то из вас занимается заработками, либо этот вопрос очень сильно вас волнует. Это карта острова сокровищ. Вас ожидают положительные, позитивные результаты. Позитивные результаты. Что-то входит в вашу жизнь новое, касаемо финансовых достижений. Возможно, вы нашли какие-то источники дохода, либо сейчас как раз-таки думаете об этом. Кто-то из вас занимается этим вопросом. И еще что происходит в вашей жизни. Сейчас, сегодня. У вас новое начало, новый старт. Все меняется в вашей жизни. Это янская энергия, мужская, да, у кого-то, возможно, как раз-таки вы здесь принимаете какие-то важные решения для себя. Это карта активных действий. Также у кого-то вы разрешаете какую-то ситуацию, либо связанную с мужчиной, да, связанную с вашими отношениями, либо у кого-то завязываются новые отношения именно. Новые отношения. Уточните энергии. Ну, у вас стабилизация жизни идет. Жизнь вас проверила на стойкость, на прочность. Вы здесь преодолели преграды какие-то для себя, что-то решили реально. Новые здесь договора, возможность, у кого-то решается вопрос с домом, с семьей, с работой здесь. В любом случае вы прочно стоите на ногах. Если раньше были какие-то проблемы, то сейчас в ваших силах это решить именно. Успех с вами и надолго, удачи. Это самое главное, это карта четверки, это Юпитер, хорошая планета, благостная. Ну, давайте спросим, что стучит. Общая атмосфера будущего, что стучит уже? Что стучит? Не теряйте надежду. К вам приходит, да, опять карта удачи, повторяется. Будут какие-то счастливые моменты в вашей жизни, совпадений каких-то, да, возможностей. Нужно вам готовиться к тому, чтобы использовать их. Как раз-таки эти возможности. Ну и это знак успеха, это знак удачи, чудесное какое-то стечение обстоятельств будет в вашей жизни. В общем, удача входит в вашу жизнь. Доверяйте своей интуиции обязательно, тоже по этой карте вам нужно. И еще что стучит, еще что стучит, общая атмосфера будущего. Инь. Женская энергия, это ваша энергия здесь вышла, либо
близких людей именно, да, женщин, каких-то родственников будете решать какие-то здесь задачи. Взаимодействие здесь с миром, события будут здесь происходить, очень причем много. Вам нужно приготовиться к этому и принять дары какие-то вселенной, тоже по этой карте. Вас будут направлять вселенная будет вас направлять. Но здесь по судьбе что-то будет судьбоносное. Видите, здесь на дне колоды произойдет в будущем. Еще общая атмосфера будущего. Общая атмосфера будущего. Что-то вы будете изучать по этой карте. Прям серьезный таки изучать какой-то вопрос, наблюдать за кем-то. Здесь возникнут новые, потому что перспективы. Вам нужно, ну, объективно, да, подойти к делу. Беспристрастное наблюдение со стороны, чтобы не совершить ошибок. Но будут перспективы точно у вас здесь, да. Точно будут перспективы. Так, что гремит? Что гремит? Что будет в основе, так скажем, этих событий? Что гремит? Что гремит? Вы здесь пройдете какую-то незавершенную в будущем ситуацию. Если раньше вы долго там могли где-то, возможно, да, ходить по кругу, какие-то были у вас незавершенные дела, а дела нужно всегда завершать, чтобы новое пришло, то вы здесь как раз-таки, карта незавершенной симфонии говорит, что вы проведете работу над ошибками в будущем. Выучите уроки. До этого, если что-то там вы не проходили, где-то, возможно, там нужно было проявить гибкость, то в будущем вы проявите как раз-таки эту гибкость. Уточните эту карту. Ну, это больше касается чувств, эмоций. У кого-то что-то не решалось с личной жизнью, у кого-то в деловой сфере, с каким-то, возможно, руководством, либо вам нужно здесь было реально принимать какое-то решение. Что-то могли вы здесь, ну, так скажем, да, не отпускать какую-то ситуацию. У кого-то из вас были проблемы в личной жизни, и в семье, и с заработками, но это вы все сможете преодолеть в будущем, да. Вы не видели выхода, чувствовали свою безысходность, у вас дороги откроются, да. Будете стоять перед выбором вы сможете разрешить все свои дела, сможете обрести как раз-таки счастье в жизни своей, потому что решите для себя вопросы, которые до этого не решались долго. Там уроки вы проходили разные все, у всех будут они. И еще что на пороге на вашем стоит, еще что на вашем пороге стоит. Это что? Вы от чего-то освободитесь. От чего-то освободитесь, потому что у вас в будущем и сейчас, возможно, есть у кого-то внутренний конфликт. Как раз-таки ситуацию кто-то из вас не принимает, да, то, что происходит перемены в вашей жизни, но это идет от высших сил. Так они решили. Вы уберете все, что, так скажем, да, приносит в вашу жизнь хаос и конфликты. А кто-то из вас расстанется именно с такими людьми, которые негативно влияли или влияют, да, или будут там же хотеть что-то сделать в вашу жизнь негативное, привнести, то вы очиститесь от какого-то хаоса, от беспорядка. Докопайтесь до сути ситуации вы, да, и избавитесь от ограничений. Как бы вот эти карты, они дополняют друг друга,
да, потому что там выходил при дополнении 8 мечей, как раз таки вы будете избавляться от ограничений, наведете порядок в своей жизни. Избавитесь от того, что больше не служит вашему благу и развитию. Также от каких-то уже лишних людей, которые, да, уже, ну, их, так скажем, вибрации, они с вашими не схожи. Не схожи. Еще что на пороге вашем стоит. Еще что на пороге вашем стоит. Ну, как раз-таки, да, здесь вы избавитесь от тех людей, которые играли с вами, да, по-черному. Это не ваш вариант. Вы сможете здесь защититься. Не примите вы как раз-таки игру вот этих людей. Не примите. Уточните эти карты. Кто-то, в общем, серьезно поработает над собой. Ну да, вот как только вы отпустите какую-то ситуацию, которая долго не решалась, которая заставляла там, да, вас страдать, мучиться, и как раз-таки служила препятствием к вашему движению в жизни, вот только как вы отпустите, сразу у вас будет новое начало, новый период жизни начнется, и исполнятся все ваши желания. Ну, здесь хорошую проработку позже просто пройдете вы, реально. Что, давайте спросим, двери откроют. Что двери откроет? Но то, что вы войдете в баланс. Уже никто и ничто не сможет вас отвлекать от вашей жизни. Здесь вы обретете второе дыхание. Ваши ожидания оправдаются. Пройдет ваше оздоровление. Ваше оздоровление после всего пережитого вами. Еще что двери откроют. Еще что двери откроют. Вы мудрость обретете. Мудрость, да, показывает вашу глубинные знания, интуиция, эмпатия, сверхчувствительность у кого-то. Ну, в общем, здесь внутренние изменения будут. Внутренние изменения. У кого-то прям здесь дары какие-то ясновидения будут открыты. Доверяйте, будете своей интуиции. И тогда будете следовать только истинному пути. Никто вас не собьет. И еще что двери откроют. В общем, глубинные знания здесь. Еще что двери откроют. Здесь карта дома выходит. Дом, милый дом. Нет места лучше, чем дом. Здесь какой-то, возможно, да, поиск самого себя. Вы как-то себя чувствовать будете по-другому, как дома. Ну, у вас будет хорошее здесь состояние. Прежде всего, будет говорить о вашем состоянии. Вы успокоитесь в будущем. Будете использовать свои знания. И комфортная жизнь будет. Это говорит карта о комфорте, прежде всего, о вашей комфортной жизни. Что сердце успокоит? Что ваше сердце успокоит? Что ваше сердце успокоит? Ну, ваше сердце успокоит осознание того, что все идет по определенным правилам во Вселенной, да, соблюдение здесь правила социума, то, что здесь все происходит по законам Вселенной, вы все осознаете. И к вам вот это глубинное знание, как раз-таки вы его имеете, придет. Культурные и семейные здесь традиции, кстати, об этом тоже карта это говорит. Тоже об этом карта говорит. Еще что скажут карты. Еще
Что скажут карты? Благословения к вам придут. Это карта благословений, какие-то дары. Какие-то дары. Что-то такое необычное случится, неожиданное в вашей жизни. Прям даже здесь духовный какой-то дар придет кому-то здесь. И еще что произойдет. Еще что произойдет. Вы от чего-то избавитесь. Вы, да. Как раз и успокоитесь. Здесь с чем-то или с кем-то вы проститесь. В завершении каких-то сложных ситуаций произойдет окончание чего-то. Что-то оставите вы позади себя. Ну, то, что, знаете, мешало вам идти, двигаться дальше, в жизнь приходит новый опыт ваш. Прям придет, показывают карты, новый опыт. Все изменится. Все изменится в вашей жизни. Давайте спросим, что всю масть перекроет. Что всю масть перекроет. Вы будете подходить творчески к своим делам. Проявите здесь какие-то таланты свои. Вот как раз-таки они и откроются у кого-то. Будете творить искусство, вы будете вдохновлены. Будут хорошие результаты от ваших действий в будущем. У вас новая жизнь начинается, начало нового. Как раз таки вот вы оставляете все старое позади, да, у вас переход случится. Ну вот он, переход. Вы перейдете эту черту, перейдете. И еще давайте спросим тогда совет вам от карт, что они хотят вам посоветовать. Это карта мыслитель, да, карта стратегии, анализа, логики. Но они советуют вам всегда перед каким-то важным, да, событием, решением в своей жизни обязательно подходите вдумчиво. Будь то вы там хотите открыть какое-то новое дело или там пытаетесь, возможно, поменять работу или в личной жизни. Всегда, ну, прежде всего, да, надо убирать эмоции свои в решении серьезных вопросов, а подходить как раз-таки, ну, рационально к делу. Сначала анализировать нужно, планировать, в общем, определить какую-то определенную стратегию в действиях и тогда принимать решения определенные. В общем, алгоритм здесь действий должен быть. Еще какой совет хотят вам сказать карты? Это что? Ну, вам нужно прекратить кому-то депрессировать. Кто-то еще из вас страдает, да, чувствует какое-то одиночество, свои потери переживает, но он кризис уйдет, вы поймите. Вы, да, потеряли, возможно, ну, быть частью там кого-то, да, жизни чьей-то или какого-то общества, но говорят, приготовьте, все изменится, у вас другое будет общение, другое окружение в вашей жизни. Я специально уточнила, потому что видела такую карту, да, все будет меняться. Здесь карта, готовьтесь, все сбалансируется в жизни, энергия уравновесится. В общем, кого-то вы, возможно, здесь даже выведете на чистую воду. Ну или сложатся так обстоятельства. Каждый получит свое, понимаете? Если вы делали добрые дела, вы, соответственно, будете получать определенные плоды. Если кто-то делает зло, со временем, пусть даже пройдет там не 1 год, а несколько лет. Такое тоже бывает, потому что карма у всех разная. Эти люди тоже будут отвечать. В общем, кто-то здесь получит, видимо, свое. Будьте уверены в себе, говорят люди, здесь карты, да, вас ждут новые окружения. Вы не будете одиноки, избавитесь от одиночества, от своего.
Поэтому, если кто-то еще страдает из вас, да, о каких-то потерях, то надо успокоиться. Еще совет вам от высших сил. Ну, они говорят, живите здесь и сейчас. В общем, не надо жить там, депрессировать вам о прошлом. Нужно жить, конечно же, только настоящим. Полное присутствие здесь и сейчас. Жить одним днем. В общем, и не беспокойтесь о будущем. Всему свое время, все решится со временем. Там показали, у вас хорошее будущее. Перемены грядут в вашей жизни. Такой у нас сегодня был расклад. Благодарю, что были со мной. С вами была Екатерина. Ставьте лайки, пишите свои комментарии, подписывайтесь на мой канал. Всех вам благ.